Ребята, мы пришли в одно классное место и сейчас гуляем по такому лесу. Нам надо подниматься еще 40 минут до самой горы. Вот такое там красивое место. Сейчас покажу все вам. Смотрите, ребята, дерево на лося похоже. Я испугалась издалека. Ребята, я просто в афиге. Смотрите, какая красота. Просто. Может быть, я просто уже давно не была в лесу, но тут очень сильно красиво. Ребята, я очень сильно люблю лес, потому что тут прям можно подышать свежим воздухом. Очень сильно красиво. Мне прям очень нравится. Пенечек. А вот там вот горы. Вот так вот поднимаемся. И вот тут вот вид на гору. Такая вот красота. Вот такой вот лес. Ребята, там туман на горе. Офигеть! Ждите второго влога. Всем пока!